так, где я оказался. Оказался на каком-то диване. Пойду-ка. О, там какое-то сиденье. Пойду туда. Опа. Это кепка. Кто-то кепку забыл. Ладно. Пойдем дальше. Вот так идем. Опа, вот это что такое? Фу, тут грязно. Тут пыль. Ладно. Вот это что такое? Это гриль, что ли? Походу, это гриль. Тут 2 гриля. Ладно, идем дальше. О, нифига себе, там огонь. Вау. Вау. Огонь. Как эта игрушка называется, Эльма? Я видео снимал. Нет, как называется? Как? Уба? Короче. Вау. Не, на умничку. Нет, это луба, это вообще другая. А тот, который дорогой, это не то. Ну, тоже 40 баксов. Ага. Это, конечно, 500 баксов. Вау. Круто. Валла, bilmem, я так и не понял, он на кого похож. А Джина? А, Джина. Джинни. Я они спрашивают, на кого вообще он похож. Джин. Это нормальной. О, какая-то светящая штука. Подойду-ка. О, это что такое? Фонарик. Ну, потрогаю. Ай! Блин, это как та микроволновка в первой серии. В кухне, когда я пошел в первый поход. Так. Много цветов. И листьев. Опа. Опа. Привет. Ай! Это какая-то штука. О, ладно. Ладно. Опа, что там за щеткой? О, бассейн. Ой, бы туда прыгнуть. Пойду-ка я. О, как тут хорошо. Ладно, присяду, отдохну. Оп, вот сюда. Три минуты спустя. Так, пойду-ка. О, я отдохнул. И можно идти опять искать что-то. Опять тут всякие кустики. Пойду-ка я дальше. Пойдем к какой-то голубой штуке. Опа, это военкомат. Посмотрю. О, попадает висит. Непонятно, что я сделал. Ладно, пойду отсюда. Опа, это что за дверь? Это что за дверь такая? Тут нужно ключи, чтобы зайти в ход. Я думаю, знак выработать ключи.